все. Вас оскорбит печальное тайное объяснение. Но так и быть. Я сам себе противиться не в силах боли. Все решено. Я в вашей воле. И предаюсь моей судьбе. Я к вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, ваша воля меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Вообрази, я здесь одна. Никто меня не понимает, но мне порог и ваша честь. И смело ей себя вверяю.